Добрый вечер, дорогие друзья. Вновь в эфире «Арена событий», программа для тех, кто хочет знать события в лицо. С вами Владимир Сенюшкин. Если бы возвращались на свете те же люди и повторялись те же самые случаи, то не прошло бы и 100 лет, как мы снова бы находились вместе, делая опять то же самое, что и ныне. Так писал Никколо Макиавелли о человечестве. Иное дело климат. Казалось бы, весна сменяет зиму, а лето – весну. Но погода не повторяется, во всяком случае, природным циклом маловато 100 лет. И вот уже некие привычные погоды заменяются непривычными. Мы при встрече говорим об аномально теплой зиме, а в Греции 18 января выпадает снег, а по состоянию на 19 января этого года засуха в Эфиопии привела к катастрофическим последствиям. Более 10 миллионов человек оказались на грани голодной смерти. О климатических изменениях, некоторых аспектах их влияния и общечеловеческом беспокойстве по этому поводу. Наш сегодняшний выпуск. А беспокойство все больше. И связано оно в основном с так называемым глобальным потеплением. Различные доклады национальных и международных организаций декларируют, что изменения климата становятся очевидными и принимают все более угрожающий характер. Климатологи прогнозируют прямо апокалипсис. Однако серьезные ученые никогда не скажут, что отдельное погодное событие, например, аномальная жара 2010 года, связано с изменением климата. Но оно может не противоречить общей тенденции. Я вот приехал в Якутию работать в 1954. Вот с того времени я очень хорошо помню, какие были суровые зимы тогда и какие сейчас. Конечно, потепление есть. Вопрос состоит в том, что на протяжении вот этих 4,5 миллиардов лет, когда существует Земля, вот эти изменения климата происходили постоянно. Есть такая наука полинология. Вот когда появились, значит, какие-то растения, живность, то вот сейчас в окаменевших породах, которыми сложена вот вся Земля, их изучают, находят их, уже систематизировали. И могут совершенно спокойно, значит, сказать, что вот в этот период, скажем, 2 миллиарда лет назад климат был вот такой-то на этой территории, а там 1,5 миллиарда вот такой-то. У нас вот здесь в Якутии за последнее время было 8 оледенений и оттайки, и мамонты. Вот почему у них шерсть выросла? Потому что холод достал. У них шерсть это появилась. А потом вот наступило время, когда болота сплошные, значит, ну и еще, в общем, спорят еще из-за чего они умерли. Но, короче говоря, это тоже связано с изменением климата. На протяжении миллионов лет температура на планете то росла, то падала. За последние годы наука многое узнала об истории климата, основываясь на статистических данных, научных разработках. Однако существуют различные точки зрения на изменения, происходящие сейчас. С одной стороны, факт потепления представляется неоспоримым, и для такого утверждения есть вроде бы неопровержимые аргументы. Например, в Антарктиде температура воздуха зимой повысилась за последние 30 лет более чем на 2 градуса по Цельсию. И за последние 50 лет на антарктическом полуострове льда стало меньше на 13,5 тысяч квадратных километров. Вот зимой, если вот в 60-е годы в городе Якутске было среднемесячная температура января около минус 43, а сейчас минус 37, это на 6 градусов изменения. Это очень большое изменение. А то, что лето, вы говорите, да, вот лето не изменилось, это где-то лет 5-6 назад. Все так считали, что не было этого. Но 2000-е годы, вот эти последние данные показывают, что лето-то у нас тоже, вот это, не вот экстремумы там и так далее, а вот накопительная часть тепла, она стала намного больше. Мы, например, оперируем вот суммой положительных температур, средних суточных, да? У нас называется индекс протаивания, мерзлотоведения. Оно очень сильно увеличилось.
последние годы. По данным Всемирной метеорологической организации, 2015 год стал самым теплым за всю историю наблюдений за погодой и климатом. С другой стороны, один из ударов по теории глобального потепления нанесло Солнце. Его активность достигла минимума за 100 лет. Британский профессор Ричард Харрисон утверждает, что Земле вновь надо готовиться к так называемому минимуму Маундера, который уже был в истории с 1645 по 1715 год, когда длительное снижение активности Солнца привело к малому ледниковому периоду, самому холодному за более чем 500 лет. Вот это повторяется. Ну, то, что вот циклы простые, да, лето, зима там и так далее, трехлетние циклы, 7-летние циклы, 11-летние циклы, вот 33 года цикл и так далее, 100-летний цикл, это всем известно. И вот на основе вот этих циклов считают, что где-то вот 2050 год, 60-й год, да, будет, ну, действительно очень большое похолодание. Но как вот нам, кому верить? Арктика была и есть прекрасной демонстрацией вектора изменения климата. Как ведет себя сейчас вечная мерзлота? Ну, я не сказал бы хорошо. Нехорошо ведет. Много очень фактов деградации. Деградации вечной мерзлоты, таяние подземных льдов. Это вот, ну, не во всех ландшафтах, не во всех. Потому что все ландшафты одинаково не реагируют. Какие-то ландшафты больше, какие-то меньше. А вот где больше реагируют, открытые участки, это пашни, это луга и так далее. Да. Вот в этих, на таких участках идет очень большая реакция. И эту реакцию мы сразу воочию видим. Мы наблюдаем вот за этими процессами. Есть участки, где просадки идут, ну, например, из-за таяния подземных льдов, просадки идут 10 сантиметров каждый год. А как влияют климатические изменения на угрозу наводнения или даже землетрясения? А если взять на примере, допустим, такое явление или такая угроза, как наводнение в период прохождения весеннего половодья. Да, вот здесь как определить, есть изменение климата, нет изменения климата, в какой степени влияет оно на силу наводнения, на угрозу того же наводнения для населения, для территорий. А в первую очередь это изменение температуры воды. Да? То есть здесь сдвижка даже на полградуса вперед или назад, оно уже влияет. Землетрясения бывают природного характера, то есть тектонические подвижки какие-то, то бывают и так называемые техногенные землетрясения, то есть спровоцированные человеком или же какими-то природными климатическими факторами. Вот один из таких факторов, например, это повышение температуры. Я буквально днями специально посмотрел отчет ЮНЕСКО и нашел такой график довольно интересный, вот он передо мной лежит. Это график повышения температуры идет с каждым годом, там, то есть они берут этот график с 1850 года. И всплеск интенсивности вулканической деятельности. Ну и вулканическая деятельность, сейсмическая деятельность, ну, априори практически одинаково. И то есть видите, что практически они повторяют. Зависимость практически линейная. Ну хорошо, откуда землетрясение может ожидать нас? Вот Якутск, например, расположен на песках. Что такое песок? Это взвеси какие-то, ну, молекулы, если посмотреть, да, микроскопические. Там, на каком-то уровне. Между ними находятся молекулы газа и воды. В случае прохождения механического упругой волны, упругая волна, то есть землетрясение, просто говоря, нарушаются ее все механические свойства. Это очень актуально для нас. Как бы мы ни говорили о сейсмостойком строительстве, и вот этот всплеск, вот этой энергии, всплеск, вывод вот этой жижи воды, у меня есть картинки алтайского землетрясения. Вот здесь. И потом я, может быть, покажу вам, как все это происходит. И вот, может, многие обратили в последнее землетрясение, в котором погибли люди на Тайване. Там дома легли. Обратили внимание? Не разрушились, а легли. И многие могут говорить, что вот у них там сейсмостойкое строительство. Да нет, у них все нормально с сейсмостойким строительством, потому что они находятся в районе Тихоокеанского огненного кольца. У них с этим все нормально. Значит, что произошло? Была нарушена динамика вот этих грунтов
К чему я подвожу разговор? Чем больше будет растепление грунтов, неважно, техногенных, вот проливаем мы воду под нашим домом, тем нарушаются динамические свойства грунтов. А если это будет глобальное потепление, то есть если мы говорим на сегодняшний день температура в Якутии повысилась на 1,4 градуса, вот, и в дальнейшем, скорее всего, она будет повышаться. Сергей Валентинович, я вообще не сторонник возбуждения апокалиптических настроений, но возникает резонный вопрос. А что ждать-то? Вы знаете, вы совершенно правильно поставили вопрос. То есть можно сложить ручки и говорить, все, вот он придет, тартар, и мы все уйдем куда-то в сторону. Нет. Вот проводя анализ того, что есть, мы же делаем выводы, правильно? То есть мы должны готовиться к тому, и наши инженеры должны готовиться, наша промышленность, я имею в виду строительная, должна готовиться к тому, что мы должны строить. Во-первых, проводить очень хорошо инженерно-геологические изыскания на стройке. Я не буду говорить, какая организация нам заказывала в настоящий момент работы по сейсмическому микрорайонированию площадки. Это входит в состав инженерно-геологических изысканий по своду правил в строительстве. Но я вот посмотрел, они строят два огромных, то есть квартал идет, да, и по диагонали сделано 6 точек пробуренных. По диагонали, то есть не оконтурено даже здание. Это просто отмахнуться от госэкспертизы, сказать, ну, что-то мы пробурили там. Много еще таких, кто пытается сэкономить, не думая о том, что если это все развалится, вот как Нефтегорск развалился в 95 году на Сахалине. Полностью весь город развалился и все. Сейчас его сравняли с землей. Это кому надо-то? И последний вопрос. Каковы масштабы влияния человеческой деятельности на окружающую среду планеты? Искренне ли были слезы радости главы французского МИДа на представлении итогового документа Парижской климатической конференции ежегодной стоимостью $100 миллиардов? Вот я все-таки считаю и уверен, что в целом изменение климата и влияние человека на изменение этого климата, оно минимально, и увязывать это с тем, что да, надо вот приостановить, допустим, производство или там добычу энергетических ресурсов в целях их сжигания, там, особенно в большой энергетике. На мой взгляд, это мелочевка. Все-таки это циклические вещи, которые связаны с космическими моментами. Пусть каждый исследует свои мысли, и он обнаружит, что они постоянно заняты прошедшим или же будущим. Настоящее никогда не является нашей целью. Так писал Блес Паскаль. А между тем, нужно смотреть настоящему в лицо, делая выводы, как уже сейчас глобальные климатические изменения влияют на здоровье, условия проживания и жизнеобеспечения людей на всех континентах Земли. Это была «Арена событий», программа для тех, кто хочет знать события в лицо. Всего вам доброго. До свидания.